Вот он, бармалей какой. Да, это я, который приходил за вами, когда вы были маленькие. Ну да, и, и, и нашли меня, нет? Ну, укусил или нет Бармалей? В Африке, нет. который живет. А он это должен был укусить? Ну да, она же африканская чума свиней. Вас свинорусов кусает, вы заболеваете. А, это, ну, знаешь, это свинорусы, <смирит> да? Ну а кто же вы еще? Или нет? А, -а, -а вот и свидясь, это... где настройки находишь? Нет, не настройки дома. <смирит> а, это у вас такой... Этот... А, а, обнамен, да? А, ну, ну ясно. Мы сейчас будем час опять про эту стену, да. Давайте, давайте сейчас сократим наш разговор. Смотрите я вам расскажу, как это. Вот вы это, вы вот, из России, вот, да, я хочу. Секунду, вы из России, да? Да, из России да. Смотрите, вы скажете, да. кто же наши страны поссорил А что же вы нас не любите А какой Крым, Крым всегда был наш я потом... не скажу, я да, это и... все да, знаю Да, вот да, так, все. Я, так я говорю, да И потом в конце концов я скажу Иди нахуй, свинорус Как бы просто сократим время а, наше с экономией. это такое общение вот это. Не, не, все, все, уже разговор закончился Поздно уже, уже все по... будьми, да? Все, поздно, да, да. Я говорю, Иди нахуй, свинорус ну да, это у вас это такое общение. Сократил я, правильно? Смотрите, сэкономил время наше общение, чтобы не надо было просто... А вот потому что все вам демоковни... нечего сказать. Нет, так я же все знаю, я уже за 4 года переслушал, это ваше бреда всяко. Да, Нет, да, это, да. Это, да. Это даже не в этом, это... Да, я теперь, смотрите, что быстрее, я говорю, иди нахуй, свинорус. Вот это вам именно... Старый, сука, совковый сказать. свинорус, иди вы нахуй. Вы можете оскорблять и вот. Нет, и так все. это не оскорбление, а что и я и оскорбляю? Это... Я же не оскорбляю. И это... Не волнуйтесь, не, вот не это? волнуйтесь, спокойно, не волнуйтесь. Смотрите, смотрите, разговор уже все, вам уже можно отдохнуть. Вас уже послали то, чего вы, собственно говоря, всегда от украинцев и получаете. Ну да. Не, вот я сюда тут. Не, в... так все раза уже река, все река, не будет. Вот не, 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 вы не поняли. Решу, Разговора уже какими. не будет. Не, никаких мышебратьев, никаких вот этих соплей, родственники с Украины. Не, просто идите нахуй, вот все. Все России собираете, да, за руки да, да, взяли да. и пошли. Весь да. мир уже вас давно просит. Пойдите, сходите. Не, а, а вы не боитесь, что мы придем это лично к, к вам, чтобы нас... Боюсь, это... боюсь, конечно, позвали. боюсь. Я поэтому... Конечно боюсь, поэтому я стараюсь так, чтобы вы не пришли. Покупаем оружие нашим солдатам, рассказываем украинцам, какие вы долбоебы. делаем, да? Да, на, да, да, да. Какие вы вот, животные непонятливые. Какие вы за 4 года не можете понять, чей Крым наш, не наш, кто такой, что произошло. Зачем, не, почему а, что украинцы... А нас, Сма... И смотрите, чтобы вот это да, все вот, не вот, рассказывать, он, да, он я он просто говорю, уже идите... Поняли. Да, идите нахуй, Чего вот это-то не можете понять. Вот это смешно будет человек это. Вот, И а, а, сказать нечего в ответ, деньги, да? Вот ну, это, просим, повторю, ну, ну, поверь, ну по братски просим, идите нахуй, свинорусы. Ну просто, но от души. Вот просто они от души. У вас это много наших это людей, которые вот это. Каких сосед... это забирайте, забирайте своих людей и вместе Мне идите это нахуй. Это... Чем больше вас пойдет, нахуй, Значит, тем лучше. Это будет. будут собирать это. Они будут это жить на, на своем месте. И вот вы Чего? будете. Чего? Не, а что нельзя вот выселиться? Они будут им. жить это на своем месте, если они там живут. Так они скучают за там этими болотами вашими, мерзлотой вечной, комарами вот этими вот, клещами энцефалитными. Они скучают, да, хотят на родину. Ж... Вот я сижу, вот это, вот весь этот в, в комаринах укус. Не, ну это же вот где-то это... ближе вот... вот таких это комаров, да? Ну да, да, да. Вот это смешной попался мне собеседник, ну... А что смешного тут? Ничего смешного. Просто ну, нет, сделайте что-то полезное вообще. Как бы в этом в своей жизни? Ну выполните хоть раз полезное общественное ну, деяние. Да. Сделайте. Можно? Можно как-то это устроить, не? Не, а сами-то откуда, если не секрет? Если отвечу, вы пойдете нахуй. А, -а я должен обязательно идти, да? Ну, как бы очень очень хотелось бы, если можно. Ну, очень хотелось. Я-то не, не умею. Я вот это в пути не знаю. Вот это, так вот как это... не умеете? Ну, вас посылают всю жизнь. Ну, как это не умеете? Из Полтавы, Украина, город Полтава. А, Полтава. Слышал. Где Петр Первый, там это, вашего героя Мазепу вот, вот, не вот не этого. нашего он не против Мазепа воевал а против я шведского сказал, короля на, я вам у вас он это, на вот я это, заполняю ваши пробелы ну, плохого советского чистый, образования ну, Аршуков, я говорю заполняя ну, пробелы я. вашего образования советского недоделанного, рассказываем что там было э, со, со шведским королем война и на самом деле это большое ну, да, горе для Азепа это не, не да большое большое горе для а Украины вращения у Петра первого going вот большое горе для Украины и вообще для Европы в целом, что шведский король тогда проиграл, потому что это откинуло нас вот ну, это, да. это вот ваши московские ебеня, это, откинуло что, всю Европу. Говорите, да, от, Откинула всю Европу в цивилизационном развитии. То, что захватили вот эти вот из севера, ну с севера вот эти вот голожопые москали, захватили Украину, и уничтожали украинский язык, и письменность, и голодом морили, что хотели делать. Поэтому, конечно, если бы шве шведы победили, мы бы уже давно были, жили нормально, как все европейцы. Но... К сожалению, вот пришлось. Приходится да, вот сейчас, это, да, не, сейчас не, приходится, да, вот, да вот, сейчас, вот, будем надеяться, вот сейчас это получится. Щирая, вот, вот сейчас это вторая попытка с американцами. Смотрите, вот, да. вы обещали, секунду, вы обещали, когда я скажу, откуда я, что вы пойдете нахуй. Почему вы не сделали? Почему вы не выполняете никогда свои обещания, скажите? Мы постоянно выполняем свои обещания. Вот Все, это, значит, идите мы... нахуй.